должен читать. О любви. А нет. Это вечная Обучение. тема. Всё. Без проигрыша. Я ее не буду читать. Огромный средств огромный пласт искусства, литературы, творчества, эпиграмма. Она идет с 13 века. Она идет у нас в стране, в России, на Украину, во всем мире. Я вам прочту немножко. Из испанской классической эпиграммы. И постараюсь, чтобы то, что вы все и гости, и хозяева увидели и услышали на этой сцене, я постараюсь вот как-то воплотить и продолжить этот, эту тему. 16 век. Уж как я тебя люблю. Люблю, как сластя на пряни. Как воробей наплю, Как землю предков и Как старый скупец казну, Как воду поля в апреле, Как муж молодую жену, Четыре целых недели. Замечено, что женщина всего два раза в жизни счастлива бывает. Сперва, когда супруга обретает, Затем, когда лишается его. Ты знаете, ты в высоком чине, и здесь сеньор твоей гордыни, богатство все принадлежат. Твой этот лес, твой этот сад, твой этот погребок вина, твое и этих звезд сияние, здесь все твое, лишь одна твоя законная жена. Существенное достояние. Она. Будем мне немного. Ты творишь молитву зря. То, что просишь ты у Бога, попросил у звонаря. У донни Клары грустный вид. Все та же мысли, душу ранит. Коль смерть нечаянно нагрянет, ах, кто бедняжку причастит. Увы, находится Она. В таком смятении бедная девица, что даже спать она ложится лишь со своим духовником. Меня Камила ножкой тнула ловко. Я думал, что нечаянно он глядь. Еще не опомнился. Опять мои ноги касается плутовка. Уймитесь, ангел мой, на третий раз сказал непоседливой Камиле. Уж если бы вы по душе мне были, я с первого раза понял вас. Нам ножки показать желая, Руфина в простоте своей Шагнула так через ручей, Что мы узрели кущи рая. Я сказал, волшебный сон, Какие милые ворота! Да вот досада, от чего-то вход посторонним воспрещен. Это 15 век, товарищ. Когда я сильным парнем был, мне только денег не хватало. Теперь, когда их много стало, мне не хватает только сил. <сélок> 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 Ах, неприступная прелестница, чему напыщена всегдашняя, еще такой башня, которая не нашлась бы лень. Крестьянка встретила крестьянку. Ах, я кума удивлена, зачем наш писарь с позаранку торчит у твоего окна? И отвечала ей соседка, а ты, кума, раскинь умом. Нужна чернильница нередко тому, кто действует пером.